Привет. Нет. Как дела? Ты хочешь катать? Давай кататься. Оно! Вот так крака. Прятки ли? Вот так крака. Прятки ли? Вот так крака. Прятки. В прятки? Считай. Вот так крака. Прятки. Мальчиш ему так кака. Я сам катать. Прятки вот крак. Мальчиш ему так крак. Вот так крака. Я сыграл. О, я тебе помогу. Нет! Принеси мне лопатку. Лопатку? Да. Давай. Yeah! Вот так как ты хочешь покататься. Давай покатаемся. Вау, круто! Вау, круто! Вот так как ты хочешь прятки. Считай. 1, 2, 3, 4, 5. А где Демочка? Где Демочка? Не Демочка, а где, кстати, машинка? Где Демочка? Это не Демочка. Вот она машинка. Я нашел тебя. Считай, а потом вот так прятки. Я считаю до 5. Не могу до 10. 1, 2, 3, 4, 5. Я иду искать. А где Демочка? Это не Демочка, а где, кстати, машинка? А где красная машина Демочки? Не знаю. Может тут? Нет. А может тут? Нет. Привет, желтая машинка. Привет. А ты не видел красную машинку? Не видел. Пойдем. Пойдем искать вместе. Вот она. О, привет! Я нашел тебя. Муа! Иди ко мне. Муа! Вот и А как где зеленая машинка? Не знаю. Вот. Вот она, зеленая машинка. А давай играть вместе. Да. Зови зеленую машинку. Да, конечно. Вот и крака. Да. Здравствуй. Ты хочешь покататься? Хочу. Давай кататься. Вот и крака. Круто. Круто! Вот и крака. Ты хочешь пятки? А давай сделаем большую красную гору из живого песка. Давай. О-о-о. Бро. Ура. Ура. Гу-гу. Я хочу с вами. Уи! Нет. Помогите! Помогите! Машинке грустно. Не бойся. Она тоже с вами поиграть хочет. Не бойся. Поехали в больницу. Больница? Пойдем. Помогите! Помогите! Ура! Супер Демочка спас машинку. Сейчас увидите. Вылечим сейчас? Да. Ура! Ура!
спасли машинку. Вот еще какая машинка. Спасибо. Здравствуй, машинка. Спасибо, Монстр Трак. Спасибо. Здравствуй, машинка. Здравствуй, машинка. Ты хочешь покататься? Давай покатаемся. Если как Вот как ты сыграл? Да, помоги мне. Да, конечно, сейчас поехал лопатку. Супер, Демочка, спасатель. Давай я тебе помогу. Не надо помогать. Это Дема Супи. Супер Дема спасет? Это Зеленый сыграл машинку. Надеюсь, на машинку сыграл. Надеюсь, машинку сыграл. Машинку засыпала. Ой, спасите, погоди! Спасите, погоди! Давай позовем красный Монстр Трак, он спасет. Супер! Не надо мутрак. Это Дема Супи. Я посмотрю. Давай, Дема, спасай. Машинка, я все. Спас. Давай сделаем вафельки для машинок. Давай? Машинка. Давай сделаем вафельки. Не надо, Ваня. Давай засыпем. Давай засыпаем. Закрывай. Ай, слишком много насыпали. Нет. Надо поменьше, смотри. Вот так. А потом закрываем. Давим, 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 давим. Ай, Вона. Так. Открывай. Да-да. Ух ты, вафелька. Давай, переворачиваем. Давай. Опа! И получилась вафелька для машинки. Клади в тарелочку. Вот сюда клади в тарелочку. Ура! Вот как кушай, блин. А можно мне вафельку? Это тебе кушать. Спасибо. Ням-ням-ням-ням-ням. Вкусно, блин? Да, вкусно. Спасибо, Дема. Спасибо. А давай накормим остальных друзей. Давай накормим желтую машинку и красную машинку. И автобус Монстр Трак. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, как вкусненько. Ням-ням-ням-ням. Вкусненько. Вкусненько, да? Всех машинок накормил. А у нас остался самолетик. Самолетик еще не кушал. Помогите, спасите. Нет. Супер Демочка, спаси самолетик. Попался? Си-си-си-си-си. Но самолетик тоже хочет вафельку. Нет. Давай спасем самолетик. Самотик. Не надо спасти. Ну, самолетику грустно одному. Все кушают вафельку, а он нет. Ты закопал самолетик? Сейчас копаю. Идем на суп.